Можливо, буде доречною така думка, щоб відноситися до дитини усиновленою, як до дитини народженої. Тоді з таким відношенням ми і по іншому будемо будувати стосунки. І, можливо, тоді ми не будемо сприймати цю дитину усиновленою, як тимчасове явище, так родини без Якщо ви берете рібенка в свою сім'ю, то ви уже зарані вважаєте його своїм рібенкам і даєте йому. любовь. Пусть она будет не безусловной материнской любовью, как это принято называть. В любом случае, вы хотите за кем-то ухаживать, вы хотите расширить свою семью, вы хотите доброго и хорошего, так хотите этого до конца. И мы можем сказать, еще те вопросы, которые могут возникать из детьми, из властной, из усыновленной, они в результате однаковые, так, в воспитании. Неважно, установили вы ребенка или это ваш ребенок, проблемы практически всегда одинаковые. Это детские страхи, к примеру как с ними бороться. Страх темноты у ребенка или же страх грозы. Объясните ребенку, как это все происходит, откуда уберутся гром и молния. Не нужно давать очень большого эмоционального акцента на страхе ребенка. Нужно скорее объяснять спокойно и наоборот акцентировать, если ребенок преодолел этот страх. Во-первых, когда читаем сказку на ночь, мы говорим о том, что ты спи спокойненько, а у меня еще есть дела. Если ребенок зовет снова, мы приходим, говорим ему снова спокойной ночи. То есть не стоит бегать вот по каждому зову. Детские страхи их можно в рисунках увидеть, в красках, в пластилине. С этим можно работать. И это достаточно интересная игровая форма. Дети те же маленькие, взрослые, которые все уже давно-давно понимают. Если ребенок лжет, точно так же не нужно придавать очень большого эмоционального значения, ругать и, и сразу же с разборками идти. Ложь ребенка зачастую нам будут говорить о каких-то его надеждах и страхах. Поговорите с ребенком, а потом наедине с самим собой подумайте, про что это может идти речь на своих же примерах рассказывайте ребенку, как в вашем детстве, возможно, ваша же ложь повлияла на дальнейшие события. Это немножко сблизит вас с ребенком, он поймет, что со всеми бывает. Есть родители, которые сами заставляют детей в мелочах врать. Вроде того, что скажи, что мама, папа дома нету. Ребенок должен знать, что вы априори никогда не врете, и за правду никогда не нужно ругать ребенка. Прежде всего, в воспитании ребенка есть основные три правила. Это, безусловно, любовь родителей к ребенку, которая дает и безопасность, и опору, уважительное отношение к ребенку и доверие, которое даст потом самоуважение ребенку и отличное отношение в семье. И, безусловно, ребенок ни в коем разе не должен бояться своих родителей. От себя скажу, что в счастливой семье счастливые дети. Поэтому, если вы боитесь, что в подростковом периоде ребенок кардинально как-то поменяется, к этому нужно подготавливаться изначально, посмотрите на себя в подростковом возрасте, как вы себя вели. Все можно предположить, все можно заранее рассказать. Потому что ребенок в подростковом периоде, он вступает во взрослую жизнь, и он начинает понимать, что ваше мнение ну, вы не всегда правы. И он начинает принимать свои решения, стараться пытаться, но при этом он все равно еще остается ребенком. поэтому может быть жесток в отношении и с родителями, и с другими людьми. Этого не стоит бояться, это лята учатся летать, это нормально. Но, безусловно, дети в родине – это такая, даже на уровне детской энергетики, все так? такая надзвичайная сила. Да, детки всегда вносят много энергии в нашу жизнь, много хороших эмоций, но не нужно думать, что только хорошие эмоции ребенок вносит, ведь будут и трудности, нужно думать и о них, нужно всегда представлять ситуацию, как она дальше будет, чтобы знать поведенческие паттерны, которые могут впоследствии выйти наружу вот, и э, иметь э, психологический опыт, багаж психологического опыта для того, чтобы с ними бороться. Есть масса литературы и в интернете, и э, в магазинах букс, э, и э, всех остальных. То есть всегда можно э, самообучением заняться, либо же обратиться к специалистам. Детки часто э, манипулируют изначально в детдомах, Естественно, не очень хотят, чтобы их взяли в семью и на первый взгляд могут показаться очень добрыми, хорошими. Все же стоит смотреть на генетику и желательно смотреть на генетику все-таки бабушек и дедушек, если это возможно. Насмотреть на тех, кто воспитал его родителей. Можливо, наша героиня треба заспокоиться и проанализировать, действительно, на какие ресурсы она может зараз спираться, так? Безусловно, решение за нашей героиней. Я ей посоветую просмотреть ситуацию одну и другую и почувствовать не, не будет ли потом чувство вины прям прожить эту ситуацию увидеть что будет дальше увидеть и хорошие и плохие стороны возможно расписать их возможно расписать что ребенок действительно будет помогать может быть это тоже та же учеба для будущего ребенка уже по стопам идти значительно легче может быть так. С другой стороны, насколько хорошо этому ребенку приемному будет в этой семье. Какое отношение нашей героини будет к этому ребенку, сможет ли она его изменить. И, безусловно, хорошо бы обратиться к специалисту, если нет, есть масса форумов. Я не справляюся зі своєю дитиною і хочу її віддати до садка, де вона буде й ночувати. Але що я тепер слухаю про себе, що я така сяка неправильна мати. А що робити Ольга? Да, безусловно, социум ставить свої рамки і осуждає, либо ж привозносить человека. Здесь можуть бути кілька проблем: Либо материнський інстинкт у нас не проснувся. Либо же у нее очень большая загруженность по работе, либо психоэмоциональное состояние оставляет желать лучшего. В первом случае могу сказать, что мастеринский инстинкт это довольно размытое понятие, и для каждого индивидуально будет по-разному восприниматься. Если возвращаться в историю, то в 17 веке смерть ребенка никто не оплакивал, потому что считалось, что это наказание Божье. В некоторых случаях даже рождение ребенка это была трагедия. И в нашем социуме, кстати говоря, такое тоже бывает. И очень осуждается социум, когда ребенок нежеланный. Но возвращаемся к 19 столетию, когда появился материнский инстинкт. Каждая женщина, которая рожала, знает об этом чувстве, но появляется не сразу. Бывает пострадавшая депрессия, так называемая, которая вызвана тем что ситуация просто поменялась в корне. Вся жизнь женщины переворачивается, и она пытается к этому привыкнуть. Тоже нежеланный ребенок и осуждение общества. Мать чувствует, что этот ребенок не нужен, она пытается как-то от него избавиться изначально. И идет вот такое отвержение ребенка. Героиня, которая спрашивает, нужно покопаться в себе и понять, что для нее важнее. Потому что ребенок, опять же, получит чувство брошенности это не безопасность. Безопасности по жизни у ребенка не будет. Это неуверенность. Это очень много, многие психические проблемы, потому что все-таки ближе матери к ребенку никого не будет. Я ненавижу своих батьков, и лучше бы я выросла без них. Они не шпарят по кишенях, подозревают меня у всех грехах, отбирают телефон. Я только на порог, зачиняюсь у себя в комнате и вмикаю музыку. А ще мати мене тягне до гінеколога перевірити, чи не маю я ще сексу. Мене це принижує, може, це не моя мати взагалі. Без підпису. Хотілося б звернутися к родителям, які узнали свою ситуацію зараз. Щоб вони либо к соцработникам. Безусловно, для того, чтобы изменить отношение другого человека к себе, нужно начинать менять свое отношение к этому человеку. Нужно посмотреть глазами родителя на себя же. Если такое недоверие есть к девочке, возможно, тому есть причина. Чтобы наша героиня делала бы на месте своих родителей с таким ребенком, с таким подростком, как она. Какие были бы последствия, самое главное, такого воспитания, которое она сама бы себе дала. Я живу одна, мне 39 лет и никогда не была у шлюбе. Хочу попробовать взять дитину, чтобы доглядала на старости. Что скажете? Чи впораюсь? Без подписи. Хорошее начинание в любом случае. Если это проснулся материнский инстинкт, если хочется ухаживать, если хочется чего-то радостного, да, эмоций, и действительно хочется дарить их другому человеку, то, конечно же, стоит взять ребенка. Если это на случай того, что вырастить ребенка себе в помощь, я вам могу сказать, что когда мы рожаем ребенка или берем из детдома, мы берем на себя ответственность за то, что этот ребенок будет жить и будет жить с нами. И ребенок нам ничем не обязан. Это мы обязаны ребенку. Он не обязан нам помогать, потому что он этого решения не принимал. Это решение приняли мы. Звісно, решение має приймати сама героїня, але ми маємо надію, що вона зможе знайти у собі та своєму найближчому оточенні ресурс зробити щасливі себе и цих двох діточок. Живите еще проще, мы вас любим и ждем на вашей истории. Не прощаемся. Мы доросли, мудрые и опытные люди, а лишь хоть раз в жизни каждый из нас попадает в неожиданную и сложную ситуацию. Как помогать себе, если трудно? 11 лет я принимала наркотики. Это жизненная ситуация, которая просто требует взрослого, грамотного, осторожного и верного решения. Все мы из детства, все мы из своих семей, поэтому дети вырастают с нашими какими-то чертами, зернами, с тем, что мы закладываем. Я думаю, что мир, в котором мы живем, это гармония. Людині властиво прагнути щастя, кохання та насолоди. би все зрозуміло, але чому ж ми не всі і не завжди щасливі, кохані та задоволені? Чого ми більше прагнемо – щастя чи прагнемо уникати невдачі? Дуже важливо внимательно прислушуватися до себе, заботитися о своєму стані. Дівчина, з якою я живу, вона була моїм другом. Ми стали вместе жити, ми не просто не друзі, ми не 90-60-90. І ми все намагаємося відповідати, сидимо на ізнуряючих дієтах, ходимо на фітнес. Добиться какому то образу. Но приємно ми теряем себя. Не залишайтеся з проблемою віч на віч. Запитайте у нас. Бо кожна людина народжена бути щасливою. Аддихай! Сучасна людина надзвичайно швидко витрачає свій внутрішній ресурс. На активність емоцій, на осмислення інформації, на будь-яку взаємодію зі світом ресурс звичайно не безкінечний, тому ми маємо відпочивати якнайменше для того, щоб його поповнити. Чи є єдиний рецепт якісного відпочинку? Постановлення роботоспособності – одне, а другоє, якби психологічний момент ли я. Ми не підтримуємо жодної конкретної психологічної школи. Ми не підтримуємо релігійних течій. Наші експерти досвідчені практичні психологи самих різних напрямків. Ірина Шевченко. Життя ще простіше.